взял себе вентилятор в космическом дизайне. Вот. Это, кстати, тихий режим, он работает. Вот так это на всю. У него голова ездит, получается, она вплоть до потолка поднимается. Вот здесь у него фильтр. То есть окошко открывается, вытаскивается фильтр, чистится, меняется. Прям кайф. Если захотел, получается, зафиксировать поворот, вот так, например, нажал, он повернулся. Вот он вниз уходит, голова. Надо зафиксировать голову так, получается, нажал, он зафиксировался. Вещь тяжелая, мощная. Кто тащится по дизайну и кому нужен просто вентилятор, прям рекомендую. И пыль чистит, и воздух хорошо гоняет, и тихий.